Обычный кашель? Это может быть туберкулез. Лихорадка, ночная потливость, потеря веса, кашель – это могут быть его симптомы. У вас есть хотя бы один из них, или вы контактировали с больным туберкулезом, не игнорируйте проблему. Обратитесь к врачу, он может назначить вам рентген грудной клетки. Туберкулез излечим, а лечение бесплатное. Заботьтесь о своем здоровье и здоровье своих близких.